Эй, шофер, вези Бутырский хутор, где тюрьма, да поскорее мчи. Да ты, товарищ, опоздал, ты на 2 года перепутал. Разобрали всю тюрьму на кирпичи. Ох, как жаль, а я сегодня с позаранку по родным решил проехаться местам. Что ж, шофер, давай назад, крути-верти свою баранку. Так ни с чем поедем по домам. Ну да ладно, что ж, шофер, крути-верти свою баранку. Так ни с чем поедем по домам. Или нет, шофер, давай закурим. А может, лучше выпьем, да скорей. Пьем за то, чтоб не осталось по России больше тюрем, чтоб не стало по России лагерей. Пьем за то, чтоб не осталось по России больше тюрем, чтоб не стало по России лагерей. Не встану, так бы лежал. Хоть бы был на нас еще. Ciemność, widzę ciemność. No ładne cacko. W Leningradzie, городе, у 5 углов, получил по морде Саня Соколов. Пел не музыкально, скандалил, ну и значит правильно, что дали. В Ленинграде городе тише благодать, где шпана и воры, где просто не видать. Не сравнить с афинами, прохладно, правда, шведы с финами. Ну ладно, в Ленинграде городе, как везде такси, но не остановите, даже не проси. И если сильно водку пьешь по пьянке, не захочешь, а отойдешь к стоянке. Вот. А эта песня называется «Дорожная история». Я не буду рассказывать, почему она написана. В ней все ясно. Значит, начинайте, только немножечко пониже давайте ее споем. Да? Соль минор. Тот же самый ритм. Я вышел ростом и лицом, спасибо матери с отцом. С людьми в ладу не понукал, не помыкал. Спины не гнул, прямым ходил, и в ус не дул, и жил, как жил, и голове своей руками помогал. Бродяжил и пришел домой, уже с годами за спиной. Висят года на мне, не бросить, не продать. Но на начальника попал, который бойко вербовал, и за Урал машины стал перегонять. Дорога, а в дороге масс, который по уши увяз. В кабине тьма, напарник 3-й час молчит. Хоть бы кричал, аж зло берет. Назад 500, 500 вперед, а он зубами танец, саблями стучит. Мы оба знали про маршрут, что этот масс на стройках ждут. А наше дело сел, поехал ночь, полночь. Ну надо ж так, под Новый год, назад 500, 500 вперед. Сигналим зря, пурга, и некому помочь. Глуши мотор, он говорит, пусть этот масс огнем горит. Мол, видишь сам, тут больше нечего ловить. Мол, видишь сам, кругом 500, и к ночи точно занесет. Так заровняет, что не надо хоронить. И я отвечаю, не конючь, а он за гаечный, за ключ. И волком смотрит, он вообще бывает крут. А что ему, кругом 500, и кто кого переживет, тот и докажет, кто был прав, когда припрут. Он был мне больше, чем родня, он ел с ладони у меня, а тут глядит в глаза и холод на спине. А что ему, кругом 500, и кто там после разберет, что он забыл, кто я ему и кто он мне. И он ушел куда-то в бок, я отпустил, а сам прилег. Мне снился сон про наш веселый наворот, что будто вновь кругом 500, ищу я выход из ворот. Но нет, его есть только вход, и то не тот.
конец простой пришел тягач. И там был трос, и там был врач. И Мас попал куда положено ему. И он пришел, трясется весь. А там опять далекий рейс. Я зла не помню, я опять его возьму. И он пришел, трясется весь. А там опять далекий рейс. Я зла не помню, я опять его возьму.